Здравствуйте, мои уважаемые подписчики и гости канала. Сегодня у меня тема о камине. Я хочу вам рассказать и показать видео о камине, который мы в этом году, скорее всего в эту зиму, эксплуатировали чаще, чем раньше. Когда строили дом на даче, сразу решили, что камин необходимо обязательно устанавливать. Могут быть отключения электроэнергии, похолодание летом, зимой согреться очень приятно у камина. Поговорили и решили. Все варианты рассмотрели и решили, что будет действительно камин у нас стоять на даче. И нисколько не пожалели. Выбирали камин не самых больших размеров, но с одной важной технической характеристикой, чтобы смог он обогреть помещение квадратов 80-90. Менеджер магазина 1000 каминов посоветовал нам фирму с хорошей репутацией. Мы созвонились с ними и договорились о встрече. Может быть, нам повезло, а может быть, мы ответственно отнеслись. Но все детали и детальки, сопутствующие материалы для установки камина заказали и привезли с помощью специалистов фирмы за один раз и в полной комплектации. Вот, в принципе, и вся история. Все 5 лет мы эксплуатировали камин, чистим поддон от золы, которую применяем на дачном участке как удобрение. Летом заготавливаем дрова, лучше березовые. Муж часто поднимается на технический этаж, смотрит, не нагрелось ли перекрытие, не произошло ли утечки дыма. Все всегда в порядке, потому что это делаем часто, внимательно. Вот так выглядит труба на крыше, на улице. Был, правда, у нас один неприятный случай. Строители заканчивали работу и резали плитку. И случилось так, что осколок попал в стекло. Стекло разбилось, и нам очень долго пришлось искать это стекло. А 2 недели тогда нам казалось очень большим сроком, потому что шли отделочные работы, нужно было заканчивать объект. Но был март, и поэтому нужно было обязательно протапливать помещение. Всем, кто еще не поставил камины, нужно обязательно поставить, потому что это очень удобно. И надежно. Отключения на дачных участках бывают очень часто. И поэтому это только может спасти нас от неприятностей каких-то, от перемерзания даже того же основного отопления. Вот такую тему сегодня я решила поднять и рассказать вам. Большое спасибо, кто заходил на мой канал. Кому понравилось видео, пальчик кверху, заходите еще, подписывайтесь на канал, чтобы у вас было все удачно и тепло в вашем доме. До новых встреч, до свидания, до свидания.